Дорогие друзья, вот мой новый объект, барбекю комплекс. Это у нас здесь место под холодильник, столешница, мойка, печка под казан, сама барбекюшница, хлебопечка, столешница и место под газовку. Вот так у нас все выглядит. Все чисто, аккуратно. Все выполнено профессионально. Вот сами убедитесь, что все отлично. Вот сейчас я затопил печку под казан, под хлебопечку. Она там работает. Все работает, все отлично. Никаких проблем нету, все замечательно. Все работает. Можно, видите, нам огонь. Ну вот так у нас все выглядит, все чисто, аккуратно, все выполнено. Качественно, профессионально. Такой у нас кирпич красивый здесь. Он трехцветный, красный, черный и желтоватый. И, может быть, белый. Вот так у нас все получилось.